Ребята, привет! Мы Московский театр импровизации «Это мы». И специально к сегодняшнему дню мы записали для вас песню, чтобы напомнить вам и себе, что мы вместе. Выгляни в окно, мир такой обычный, ночи фонари выстроились в ряд, снег запорошил старый дом кирпичный, в окнах теплый свет, там еще не спят. И стучит в окна, в стены, в двери, тихий, но неуемный стук. Кто-то к нам стучит, заставляя верить в силу правды и в крепость наших рук. Это время стоять в потоке времени, раз уж совесть и голос звучит внутри, раз уж мы человечьего роду племени, раз уж дом наш стоит и свет горит, раз уж мы человечьего роду племени, раз уж дом наш стоит и свет горит. Нас уже немало, родных, искренних, кто готов по-честному встать в круг тех, кто сквозь безверие летит, и с краю, кто сквозь шум помех услыхал стук тех, кто сквозь безверие летит, и с краю, кто сквозь шум помех услыхал